Так, вишенский парк, и виннится from Ukraine, Вишенское озеро и орешка представляет. После триатлона, долгой атлетики, припарковался здесь, уставший но довольны. Поработали хорошо, все четко. Так, мы узнаем. Олесь Дидов здесь. Это теннисные корты. Юрий Сергеев там. мы попробуем пройти, посмотреть. Может, сделаем небольшой короткий обзор. Ткачук Влад также участвует. Лидер. Я уже интервью посмотрите также. Оно есть, оно будет. С участниками из Ну и мы оценим, посмотрим, что и там здесь происходит. Так, Юрий, вон вижу в белой кепочке, так же. и участники из Как выступаете, как, как, как играете, выступаете? Отлично. Нормально. Финал, полуфинал? Полуфинал. Полуфинал. С кем будете играть? А он там, Назар. он видите, сидит синий да. этой. Ага, ну я туда... А, а назад, набегали, да? Ну я как арбитр, а. Рефери сегодня там. Да. Бегать да, буду в серу Давайте, вам успех. Да. Так, Юрий Сергеев, поприветствуем. Ну и мы оценим, посмотрим. Кстати, резинка тоже корты здесь. Историю знаю. Федор Петрович Новик организовал корты здесь еще в 90-х годах, в 91-х годах. И тут еще охранная будочка была. Резинки тут и осталось. Здесь был асфальт, резинка тоже. Ну вот, уже корты появились. Так что все интересно. 9 участников Олесь нам рассказал. Да, тут целое еще сегодня сделали. Это Научно-воспитательная, познавательная идет работа выходного дня. Здесь также все обожающие. Не думайте, что мы где-то на запретной территории. Нет, вот это все в парке. Это такими пульками пластиковыми, я так понимаю. Прикольно, интересно. Я тоже хотел попробовать. Тут можно вот там даже посмотреть. Сделали такой лаз. Так, Ткачук, Влад, участник турнира также. Я не знаю, просто я уже на озеро, рыбалка также. Тут я так не спрашивал. Ну, думаю, Ю Юрия знаю лично тоже. Ну, интересно посмотреть, оценить. Может, возможно, я здесь когда-то в трансляции мы продумаем, придумаем. Поэтому тут будет интересно. Не с кем играть, что ли? Есть? Ага. Познакомились, да? Вы друг друга знаете. Успехов, Олесь. Так, ну тут лавочки есть. А Сару после игры. Mm -hmm. Я, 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 я рисую. И мы так по пути, конечно, заглянули. Интересно, у нас уже основная тема, в том числе и теннис также. Теннисные корты, пожалуйста, покрытие грунтом. Грунт. Вишенские, так многие называют. Название сейчас. Матчбол. Так, матчбол называется. Так, ну короткий обзорчик все-таки тут пересады. О, у -у -у. А что, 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 что трапилось? Что, кто у кого? Так, будет уже цікаво, интересно посмотрим. Сейчас я тогда уже сделаю горизонтально, это вертикально, очаровательно. Красавец это Так, хорошо. И орешка также покажет, что будет дальше. Счастливо, дорогие, пока.